Сегодняшний день начинаем с комплекта 17 дисков. Диски у нас полностью песочные, пошпаклеваны, подготовлены к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку, основной цвет будем красить черный американский супер глянец. Финальным этапом скроем порошковым лаком. Все процессы буду показывать. Ребят, прошел на цикл печи, диски выехали. Под черной грунтовой подложкой сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Следующим этапом диски скроем порошковым лаком. Прошел на цикл печи, 17 диски выехали. Под основным цветом сейчас идет процесс нанесения порошкового лака. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат 17 ремонтных дисков. В основном цвете черный американский супер глянец. Все получилось хорошо, красиво. Подписываемся на наш канал.